Сначала будет такое стихотворение, оно очень честное, написанное довольно давно. Это такое «Инструкция по выживанию человека в большом городе». Оно мне пришло в голову, когда я стоял под памятником Юрию Долгорукому с протянутой рукой и смотрел на Красную площадь вниз по Тверской туда. И такая история получилась. «Сдаюсь. Столица не по мне. Я верю в древние предание, что вздрогнет всадник на коне, спростертый пред собой дланью, и с пеной каменную рта, сметая полчища ОМОНа, прибьет на красные врата рекламный щит. Сдаю хоромы. Не скоро придет судный день, пока же с самого рождения верю в праздничную лень, в любовь до головокружения, в неопалимую нужду, в холодный жар гостеприимства, в народов дружную вражду, в мирскую благодать мздоимства. Москва, в одни чумного пира, скорбя неведомо о ком, я мог бы стать твоим кумиром, однако с птичьим молоком, впитав иммунитет к обману, куда как часто гукал там, где быть звездой не по карману, а быть собой не по зубам. Назад, в деревню, в глушь, в Саратов, в Урюпинск, к черту на рога, от парфюмерных суррогатов, от дармового пирога, рвануть в бега, реветь белугой, забиться с головы до пят в какой-нибудь медвежий угол, где много пьют и мало спят, где куры падают с насеста, объевшись пьяного зерна, где даже винном пахнет детством, где дверь в домах отворена любому, кто сумел добраться, где шкет с коронкой под металл слывет певцом блатного братства бренча Владимирский Централ, где ночь морозна аж до хруста, где скуден утренний удой, где в милом сердце захолустье, я примирюсь с моей судьбой, зато любя свою берлогу, что, греясь между двух огней, не извращенец, слава Богу. И слава женщину, не гей, не перепевчик модных блюзов, не телерадио герой, ни член каких-нибудь союзов, ни Блок, ни Байрон, ни другой какой трагический поэт, познавший рок в молодые лета, ни тот, кто метит высший свет, ни тот, кто рвется на край света, ни конократ, чей путь недолог, ни коновал, чей труд тернист, ни культурист, ни культуро, ни мега-энциклопедист, ни иноверец, ни попович, ни принц воинственных датчан, ни Робин Гуд, ни Робин Ович, ни Шахаранский, ни шаман, ни шамаханская царица, ни мальчик с дудочкой в руках, ни оробевшие синицы, ни журавль на бабах, ни раб заветных трех желаний, ни Крузенштерн, семи морей, ни постамент для обожаний капризной родины моей. Ни изваян в угоду камню, ни старцем, ни богатырем, ни всадником с простертой дланью, ни худой конец коню. Благословляю свой удел за то, что, не беря за смелость, я был собою, как умел, и был другим, когда хотелось.